В данном мини-погрузчике установлен индустриальный двигатель Perkins. Мы специально выбрали комплектацию этого двигателя для России TR3, потому что в стандартной комплектации завод-изготовитель предлагает двигатель TR5, но двигатели TR5 очень чувствительны к хорошему качеству топлива, поэтому убедитесь, что вам поставщик поставляет именно двигатель TR3. Это выбито на шильдике, ну и это есть в характеристиках. Двигатель называется 405D-15. У него мощность 20,9 киловатт, что обеспечивает ему очень хорошую производительность.